Привет, друзья! Вылетаю в Бишкек, наконец-то. Хан-Тенгри, вторая попытка. Вторая попытка всегда легче, чем первая. В первый раз я ходил на Хан-Тенгри 2 года назад, о чем есть фильм на моем канале. Во второй раз ты уже знаешь, что тебя ждет за поворотом, и по-другому рассчитываешь свои силы. Во второй раз ты меньше напрягаешься всяким неожиданностям и стрессовым ситуациям. Во второй раз ты отвечаешь на вопросы новичков и чувствуешь себя здесь старожилом. Теперь я понимаю людей, несколько раз возвращающихся на одну и ту же гору. Опыта больше, а новизны ничуть не меньше. Морена изменилась, ледник сдвинулся, ледопад в бутылке перепахан множество раз. Погодные условия, попутчики, все новое. Ветер жутко усилился. Нас, как обычно, встретили в аэропорту и привезли в гостиницу Акеме. В первый день мы меняли валюту и закупали продукты для высотных лагерей. Это ты насмотрелся, как Виталий Лазо на монослух ходил с Доброфлота? Примерно. Спонсор нашей экспедиции на Хан-Тенгри. Гуляли по городу и отдыхали у местного бассейна. Цена вполне приемлемая, 300 сом с гостей и 600 с посторонних. Курс сома к рублю в этом году почти 1 к 1. Спасибо партии родной и нашему правительству за обвал рубля. Вечером съездили в шашлычную номер 1. Хорошее заведение, рекомендуем. Кстати, в Бишкеке Яндекс.Такси совсем дешевое и приезжает довольно быстро. Лучшее мясо в Бишкеке. Сейчас посмотрим. На следующий день вся команда встретилась за завтраком. Прилетел последний участник. Руслан только что вернулся с Ленина и рассказывал интересные истории. В частности, о встрече с Коршуновым Борисом Степановичем, 9-кратным снежным барсом, снова в этом году сходившим в 83 года на пик Ленина. Он говорит, я стою около ножа, и тут пробка. То есть он 4 часа догнал участников, на ноже прошел перегналы, был днем на вершине, и к вечеру где-то уже часам к 6 вечера уже был 6. Как его зовут? Ну, Борис Степанович Коршунов. 83 года? Вот в этом году вот ему 83. Я не знаю, исполнилось ему или еще исполнится. Но это, наверное, сейчас самый старший восходитель на Ленина. Да, это абсолютно точно. Это рекорд, это уникальный человек. А еще Руслан удивил нас своим рассказом об использовании кислорода при восхождении на пик Ленина. Мы все еще надеялись, что это опция для 8000-ников. Но он водил клиентов с кислородом в этом году и собирается в следующем набрать 2 группы на Хан и на Ленина. Подробности по этой ссылке. Вершина раздельная, штурмовой лагерь пика Ленина. Час ночи. Мы начинаем подготовку к восхождению. Эра кислородных 7000-ников настала. Но сколько можно кормить соловья баснями? И мы поехали в офис Аксая. В нем особый интерес представляет старая советская карта, на которой Каракол еще называется Прижвальском, а Бишкек Фрунзе. Нам сюда. В офисе мы застраховали наши 6 жизней и поехали дальше, в долгий 8-часовой путь в приграничный поселок Каркара. По пути, по традиции, заехали за арбузами. Почем? 15, это не так. И пообедали в киргизской столовке. Руслан рассказал и показал, какой креативчик сейчас выдают восходителям вместо футболок. Вот сейчас дают грамоту, и вот такой значок бронзовый всем восходителям.
Нарушить традицию и не заехать на полчаса на Иссык-Куль мы не могли. Ну как, водичка? Жемчужина Киргизии все-таки. Ну а там и до Каркары оставалось недолго. Так, ну что, ребятки, доставайте паспорта. Каркара – это поселок на границе Казахстана и Киргизии. Въезд в погранзону по пропускам, которые заказывают заранее. В Каркаре нас ждал знакомый лагерь и плохая новость о том, что завтра вертолета точно не будет. Но была и хорошая новость. Вместо обеденной юрты, которая стояла еще в прошлом году, Аксай построил грандиозное здание столовой. Ну, для этих мест точно грандиозное, в 2 этажа, со шведским столом на завтрак, обед и ужин. Ну что, лучше в юрте? О боги, мы отсюда не уедем. На шведском столе. Поужинав, мы отправились спать в комфортабельные палатки, в каждой из которых есть электричество. Привет, друзья! Первое утро в Каркаре. Погода отличная, но вертолета сегодня не будет. Тот борт, который нас все время возил и стоял вот на той площадке, в начале сезона потерпел крушение на южном Ильчеке. И теперь мы ждем вертолет Казбека Валиева с казахской стороны, а он будет только завтра. Поэтому мы сразу же после завтрака пошли прогуляться на ближайшую горку, куда глаза глядят. По дороге познакомились с бытом местных жителей, которые в основном разводят лошадей, коров и овец. Я думал, ты на ту хочешь. Ну, на ту. Километрик набрать. Мы же отдыхаем, у нас акклиматизация идет. Километр там много. Мы вчера набрали, сколько получается? Километр. Километр, больше даже. Бишкек ниже. Сколько высота? 2655. Набрали 500 с лишним метров. Но темп высоковат. Конечно. Сначала я отставал, потому что фотал, а потом не фотал, потому что боялся отстать. Мы прогулялись по гребню и начали спускаться, чтобы не опоздать к обеду. На гребне есть вышка и берет мегафон, или как там он у них называется, мегаком. Мне сразу пришли все смски, в отличие от лагеря. Там есть сеть только у Билайна, но вполне приличная, 3G и интернет на нормальной скорости. Это вас голод гнал, вы так быстро бежали? Ну. Давайте я немного расскажу вам о лагере в Каркаре. Он расположен между грунтовой дорогой и рекой, которая является границей между Казахстаном и Киргизией. За границей, то есть на казахской стороне, расположен лагерь Казбека Валиева, который организует экспедиции на Хантенгри с севера. Его вертолет летает на ледник Северный Инельчек. В лагере Аксая 32 двухместные палатки, в каждую из которых проведено электричество. Душ, сауна, грандиозная столовая со шведским столом и корпус для персонала со складом. Лагерь огорожен колючей проволокой, чтобы не допустить скот на его территорию. Лагерь принимает не только альпинистов, следующих на Южный Инельчек, но и трекеров и всяческих туристов. И даже зимой он функционирует, организуя ски-туры по окрестным горам. Истекали первые сутки в Каркаре. На ночь Руслан рассказывал страшные сказки. Вершина Аконкагуа, вот платформа. Вот до нее отсюда метров, наверное, 200. Вот. Перед нами прям мужик на тропе. Перед нами замерз ночью. Решил отдохнуть? Да, тоже. Но он нашел на вершину. Если заметишь, как он лежит, вот тропа, он лежит туда, головой к тропе. Он сел, облокотился на ледоруб, уснул именно.
Такой возрастной чувак. Тоже не дошел, 300 метров довершил. Че людей, блин, тянет в одиночку ходить, я не понимаю. Какой прикол вообще в этом? Вот альпинизм, он изначально, вот когда как вид, даже как вид спорта в России, соло вообще восхождение не признаются. Все равно вот альпинизм это горы, да, а горы это люди. Ну, воплощение гор, оно все равно в людях. Вот мы даже идем, да, допустим, я иду там на Хантенго через 3-й раз. Вот. Но это будет совершенно другой раз. Не такой, как остальные. Гора-то одна и та же. А вот восхождение, эмоции и прочее, оно будет именно от людей, от погоды, от прочего, от каких-то составляющих. Но в основном это от людей. Этот вот соло-альпинизм вот в таком вот проявлении, как что вот так вот одному замерзать вот так по обычному делу, не от инсульта, не от инфаркта, не от болезни, просто сел и уснул. Организм уже пожилой, он не справляется, перегрузки сильные, он засыпает и замерзает. Лучше ходить в горы командой. И чем больше команды, тем лучше, на самом деле. Тем мы сильнее. Ну, видишь, тут разные горы, конечно, и разная команда. Вот, я считаю, что вот на Хан, допустим, это оптимальная команда, когда у тебя 6 человек, 5 человек плюс 1 гид. Вот. Больше это, конечно, уже большая слишком. Понятно теперь, почему Руслан больше 6 человек не набирает с команды. Потому что, блядь, колоды не хватит. Нет, подождите, есть же карта 52 этих. Утром мы собрали вещи и стали ждать. Но, как оказалось, напрасно. Второй день нет вертолета. Пока пограничники доедают нас полдник или что там, обед, мы идем нарушать границу на казахскую территорию. А, вон он мост. Напомню, что граница идет по реке. И в километре от лагеря есть мост на казахскую сторону. Вот что из себя представляет киргизо-казахская граница. Пограничный столбик. Сейчас такая очередь из тех домиков. И она будет сразу прыгать в реку. Граница никем не охраняется. Видимо, казахам с киргизами нечего делить. Посмотрите, 2 нарушителя, надо нас арестовать. На 3-й день сидения в Каркаре наши нервы не выдержали. Мы решили все-таки выпить за погоду. Не за погоду, а за вертолет. За вертолет мы уже выпили, это просто не попало в кадр. Но и это не помогло. Пошел 4-й день, как мы торчим тут в Каркаре. И 3-й, как надеемся, что вертолет вот-вот прилетит. Но сегодня опять он улетел на спас работы и нас оставил на последнюю очередь. Поэтому мы идем в сторону Южного Инельчека пешком. Так как вертолет МЧСовский, его отправили на спас работы в Ала-Арчу, горный массив недалеко от Бишкека. Там произошел несчастный случай. Под камнепадом один альпинист погиб и несколько пострадали. К 10 утра всех уже эвакуировали, но рабочий день у пилотов закончился. Он не может быть более 8 часов. И на сегодня мы снова остаемся в Каркаре. Второй раз за день мы идем гулять. Угадайте почему? Потому что мы банда. Правильно, потому что нет вертолета. Вот мы идем на ту горку. Первая переправа. Если бы мы просто приехали отдыхать в этот лагерь, то я считал бы отдых удавшимся. Отличное питание, свежий воздух, горы, неутомительные прогулки и другие прелести дикой природы. Но когда с каждым часом уменьшалось потенциальное время пребывания в высоких горах,
это начинало раздражать. Правда, в отличие от поездки 2016 года, у нас не были куплены обратные билеты, и поэтому к вынужденной задержке мы относились философски. На приеме. Ну что, мы на вершине, на ложной. Машем вам рукой. Понятно. Мы начинаем резать. Все, не забудьте нам оставить. Стараемся. Передаю привет всем участникам 2016 года экспедиции на Хантенгри. Вы нас теперь очень хорошо понимаете. Ваш рекордный завтрак Мы идем на рекорд. Я вообще-то не пью, но ради отлета решил размочить это дело. Давайте за вылет. Пришлось прибегнуть к радикальному средству и самому выпить коньячку за скорейший перелет на Южный Нельчак. И как ни странно, это помогло. Впрочем, как и 2 года назад. Первые 2 рейса вертолет совершил на Северный Нельчак. А мы в это время взвешивали свои тела и вещи, чтобы уложиться в 2 тонны и 300 килограмм, которые поднимает казахский вертолет. Уложились. Осталось еще место для трекеров. А ваша вышла тонна 368. 9, 10, 11. То есть полетит 24 человека в вертолете? О, круто. Несмотря на то, что трекеры пришли в лагерь только вчера, они летят с нами, первым рейсом. Ведь им нужно успеть вернуться назад вечером. Мы тут с тобой филоним, парни грузят. Вещей было много, полный кузов УГАЗ-66. Если ты покупаешь полный пакет Аксая, то вес в вертолет берешь безлимитный. Заправили борт керосином, погрузили вещи и без четверти час начали посадку в вертолет. Руслан не упустил возможность сделать селфи с красивой девушкой. Макс собрал букет полевых цветов и вез их кому-то на ледник. Ну-ка, дай понюхай. В итоге мы побили рекорд безвертолетного прозябания 2016 года на 6 часов, просидев в лагере Каркара 3 суток и 18 часов.